Ну, была игра нелегкая и в то же время интересна для зрителей. Это первая игра после большого перерыва. Всех с прошедшими праздничками поздравляем. Вот. Ну и, конечно же, к этой игре подошли обе команды, я думаю, с таким... Ожиданием того, что после этого перерыва необходимо входить в игровую кондицию, в игровую выносливость, в игровые все моменты. Поэтому видно было с самого начала, что борьба сразу была, ну скажем так, понимали обе команды, что может победить любой в этой встрече. И хорошо сложилось так, что в третьей, четвертой четверти у нас больше осталось сил, и мы все-таки додавили соперника. Ну и, конечно же, концовка такая... Очень нервная оказалась. Ну, мы рады, что получилось именно так. Сегодняшняя игра была да, достаточно интересная по содержанию. Я думаю, что и предыдущие игры этих команд были достаточно интересными, поэтому как бы, ожидать чего-то необычного в этой игре не выходило. Обе команды постарались показать максимально свой стиль игры. Насколько это удалось каждой команде судить, как говорится, зрителям, И это не нам, но в принципе сейчас ситуация складывается таким образом, что в принципе, для нашей команды необходимо все-таки искать свой стиль игры, тот стиль, который необходим для того, чтобы мы могли достаточно успешно играть в сопернии пока мы находимся в таком поиске этого стиля. Сегодня частично он себя проявил. Молодые ребята не стушевались, умели в этой ситуации сыграть более разумно, будем так говорить, не менее результативно, поскольку все эти Мы рады, что в конце все-таки удача или везение было это, это на нашей стороне. Очень досадное поражение, как в плане турнирном, так и в моральном. Тяжелая игра. Мы... мы проиграли, наверное, эту игру на счетах в первую очередь. То, что была поставлена задача не дать подобрать на своем счете, не дать делать дополнительные атаки сопернику. Мы позволили их сделать. Думаю, за это мы проиграли эту игру. Скажи, пожалуйста, на взяток, очень удалось эту вот ситуацию в третьей четверти, когда попался там на рывок, хороший, 8-9 очков, как-то не избавляет. А потом показалось, тем сбавили, политехник достал, и вот пошли уже такие нервные вещи. Возможно, из-за того, что у нас были игроки на трапл, на фалах, 4 фала было у Саши Шестухи, у Ярика. Возможно, тренер думал, что их нужно придержать. Невозможно, это, скорее всего, так. Это лидеры команды, они должны были сыграть в концовке, в решающие минуты игры. Но мы потеряли их слишком рано за перебора Афалов. И из-за этого, наверное, я так думаю. Во-первых, несколько факторов повлияли на сегодняшнюю игру, на результат сегодняшней игры. Это правильно сказал Алексей, И, скажем, перебор по фалам. Особенно уязвимое наше место, это большие. Ступец получил, к сожалению, в концовку мы вошли уже с маленькими игроками. Плюс тому есть определенные вопросы по тем ребятам, которые выходят из скамейки для того, чтобы дать возможность отдохнуть игрокам основной пятерки. К сожалению, так оно и было. Когда начинаешь выпускать ребят со скамеечки и делаешь какие-то ротации, то сразу же результат начинает таять, возникает проблема по нападению и, как правило, провал в защите. Но, в принципе, получается. Ключевые моменты проиграли в концовке, когда был добит мяч через спину нашего игрока это на своем щите и так далее, и так далее, и так далее. Ну, в общем, много факторов, которые повлияли на сегодняшний отрицательный результат.